우리 수요일마다 우리 살펴보고 있는 성경의 인물 이 시리즈는 위인전이 절대 아닙니다. По средам, которые мы с вами рассматриваем, получается, о личности людей, это мы не рассматриваем каких-то выдающихся людей. 훌륭한 사람의 이야기가 아니에요. Это не говорится о великих каких-то людей. 믿음의 사람을 이제 얘기하는 것입니다. Мы говорим о людей, которые веры. 그리고 이 사람들이 언약이 있느냐 없느냐 이거를 이제 보는 거예요. И также мы рассматриваем, есть ли у них завет или нет. 하나님께서 응답을 하시느냐 안 하시느냐 이거를 이제 잘 봐야 돼요. И также мы должны хорошо рассмотреть, Бог отвечает на них или нет. 그 기준이 철저하게 인간의 의에 있지 않습니다. И этот стандарт не находится в человеческой 그 праведности. 기준이 오로지 믿음에 있다는 것을 알아야 돼요. Вы должны понимать, что этот стандарт находится только в вере. 그래서 우리가 예수를 잘 믿는다고 하는 것은요, 훌륭한 사람이 되는 게 아니에요. И то, что мы верим хорошо в Бога, это не означает то, что мы должны стать какими-то великими людьми. 믿음의 사람입니다. Мы должны быть людьми веры. 그리고 복음의 사람이에요. И мы должны быть людьми благой вестью. 그리고 기도의 사람입니다. И мы должны быть людьми молитвы. 그런 사람들은 틀림없이 현장을 살립니다. Эти люди непременно будут оживотворять места действия. 이제 시대를 살려요. Они будут оживотворять эпоху. 그리고 한 사람이 국가를 살립니다. И один человек оживотворяет, получается, все плен, весь народ. 오늘 나만이라고 하는 이 사람을 우리가 이제 볼 거예요. Мы сегодня с вами рассмотрим о человеке по имени Неаман. 뭐 대부분은 이제 우리가 알고 있는 거죠. Мы в основном знаем о нем. 나만이라고 하는 사람이 그래도 어쨌든 밑에 신하를 잘 둔 사람이에요. Неаман все равно он имел, получается, своих рабов очень, хороших, так скажем. 그리고 집에 여종이 하나 있는데 그 여종이 그 집에 복덩어리야. И также была одна служанка, получается, она была, получается, как человека благословения. 외국에서 붙잡아온 노예인데 그 여자아이 말을 듣고 갈 정도로 나아만이 그래도 하나님 주시는 믿음이 있는 사람이에요. Получается, эту девочку взяли как в плен, но все равно Неаман был таким человеком, который имел веру Божию. 가서 이제 엘리사를 이제 만나게 되잖아요. И потом он также встречается с Елисеем. 엘리사를 만나러 갔는데 너무 기분이 나쁜 거예요. Встречается с Елисеем, но у него прям, знаете, такое неприятно было с ним встречаться. 자기가 외국에서 왔는데 Он, например, он пришел из-за границы. 또 그래도 군대 장관인데 И он же также, получается, высокопоставленным был человеком. 엘리사는 나가보지도 않았단 말이에요. А Елисей даже не вышел, не подошел к нему. 그래서 자기 기분대로, 자기 기준대로, 자기 주장대로 돌아갔으면 어떻게 됐을까요? Если бы по ему настроению, потому что ему было неприятно, если он просто бы ушел, что бы было бы? 그냥 수많은 문둥병자들, 문둥병 앓다가 죽는 그런 인생을 사는 거예요. Тогда он бы жил бы такой жизнью, когда, получается, весь его народ, все люди просто бы умерли из-за этой болезни. 근데 그 밑에 신하들이 이제 얘기를 하잖아요. Но потом к нему, получается, эти рабы его говорят. 얼마나 바르게 얘기합니까? Как они правильно говорят? 지금 문둥병 고치러 온 거 아니냐? Мы же пришли, чтобы, получается, исцелиться. 이거 고치는 일이라면은 그거보다 더 큰 일도 할 거 아니냐? Чтобы исцелиться, тогда мы можем сделать много еще. 그러면 장군인데 밑에 뭐 쫄병들이 얘기하는데 화를 낼 수도 있잖아요. Тогда он же являлся военачальником, он бы мог бы разозлиться на этих своих рабов. 그 말을 들을 정도로 이 사람은요, 정말 이 그 복음의 사람이에요. Но он был человеком благой вести, что он даже услышал все эти слова. 여러분 우리가 어쩌면은요, 성경에 있는 인물들 뒤를 잇는 이런 시대적인 전도자가 될 수 있습니다. Мы с вами можем быть эпохальными благовестниками, которые как были тут, получается. 사람들이 저보고 목사님 취미가 뭡니까 물어보면 뭐라고 얘기할 것 같아요? Если люди у меня спросят, пастор, что за у вас хобби? Как вы думаете, что я отвечу? 뭐 전에는 뭐 이런저런 거 얘기할 게 많이 있었죠. Раньше я, наверное, бы да, сказал бы многое, что разное. 뭐 낚시도 얘기하고요. Рыбалка, например. 그리고 뭐 카페 가는 거, Или, например, в кафе, чтобы сходить. 뭐 여행 가는 거, Или 뭐 여러 там 가지 있죠. путешествовать и разное. 특기가 뭐냐 물어볼 수 있죠. И могут спросить, что за у вас особенность? 전에는 운동, Раньше я бы сказал спорт. 그다음에 어버커스라는 게 있어요. 주판 놓는 거 계산. 이 주산 특기거든요. 또 수학. И также получается там считать также. 그리고 제가 한문 잘 알아. 한문. И также я хорошо знаю древнекорейский язык. 그리고 되게 빨라요. И также я очень быстр всему. 지금은 제가 취미가 뭐냐 물어보면은 제가 어떻게 대답할 것 같아요?
Если у меня сейчас спросят, что у вас за хобби, как вы думаете, что я отвечу? 산보하는 거, 산책하는 거 이렇게 얘기할 수 있어요. Просто ходить. 근데 사실은 한적한 곳을 찾아가는 거예요. Но на самом деле это вот находить такое комфортное, уютное место. 특기가 뭐냐 물어보면은 전 이제는 얘기할 게 있어요. Если у меня спросят, что за у вас особенность, тогда я вот могу сказать так. 운동하는 거다. Заниматься спортом. 무슨 운동이냐? Какой спорт? 숨쉬기 운동. Дышать. 예, 제 특기는 숨쉬기 운동하는 거예요. Вот моя особенность это вот спорт дышания. 취미는 한적한 곳을 찾아가는 겁니다. Хобби это мое находить место комфортное для меня. 틈만 나면 저는 이걸 합니다. Как будет время, я сразу делаю это. 그래서 저의 취미와 특기는 그래서 기도예요. И поэтому мое хобби и моя особенность это есть молитва. 이 취미와 특기 따라올 사람이 없을 정도로 저는 특기가 특기가 됐으면 좋겠어요. И я вот желаю, чтобы вот это у меня вот было, как знаете, особенностью. 제가 뭐 계산 잘하고 운동 잘하는 거 그거는 뭐 나보다 훌륭한 사람 얼마든지 있어요. Что я хорошо спортом занимаюсь или хорошо считаю. Я считаю то, что даже и другие люди могут лучше меня это делать. 근데 기도 24에 대해서만큼은 따라올 자가 없을 정도로 좀 하고 싶은 마음이 있어요. Но у меня есть такое желание, чтобы делать очень хорошо молитву 24, что даже никто не сможет делать лучше меня. 이 취미 생활이 있어야 내가 좋아하는 취미가 있어야 삶이 좀 더 좋아지잖아요. Если есть какое-то хобби, тогда, знаете, жизнь даже как-то становится же лучше. 삶의 어떤 스트레스도 많이 없어지고요. И также, получается, будет меньше стресса в 이 жизни. 삶의 활력이 되기도 하고. И потом в жизни получается довольно. 내가 재밌는 걸 하니까는요. 그것이 굉장히 또 삶이 더 풍성해지기도 하고. Так как я делаю то, что мне нравится, поэтому моя жизнь переполняется. 남들한테 가르쳐 줄 수 있을 정도의 특기가 있으면 좋겠죠. И было бы хорошо, чтобы была у меня такая особенность, что я мог других также обучить. 그리고 다른 사람들한테 막 이렇게 자신 있게 말할 수 있을 정도로 뛰어난 뭔가가 있으면 좋겠죠. И было бы хорошо, чтобы была какая-то у меня такая особенность, чтобы было бы лучше всех. 여러분들의 이 취미와 특기가 기도가 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы для вас хобби и особенность была именно молитва. 그러니까는 이 특기가 숨쉬기인데 이게 사실은 이제 기도하는 거잖아요. Особенность это есть вот дышание, что и означает молитва. 이렇게 하니까는 건강에도 굉장히 도움이 되고요. И поэтому и даже для здоровья очень полезно. 삶이 굉장히 윤택해지고 이렇게 활력이 넘치는 거기에도 굉장히 도움이 된단 말이에요. И даже для жизни вот она переполняется и даже помогает очень хорошо даже жить. 그냥 이것만 조금씩 하는데 잠도 잘 자고 Вот так немножко делаю это и даже хорошо сплю крепко. 건강이 계속 좋아지고 И мое здоровье становится все лучше и лучше. 그리고 면역력도 좋아지고 И даже иммунитет становится намного 그 лучше. 내 속에 이 독소도 많이 빠져나가고 И во мне, получается, все плохое так уходит. 그러면서 여기에서 굉장한 이 보호자의 비밀이 나타나잖아요. И тут выявляется тайна престола. 여기서 굉장한 힘을 얻을 수 있단 말이죠. И отсюда можно приобрести удивительную силу. 이게 이제 나 혼자만의 이제 비밀이 돼야 돼요. И это должна быть моя личная тайна. 이것이 평상시 내 삶의 습관이 돼야 돼. И это должна быть для моей жизни постоянно, знаете, постоянство, чтобы 이것이 это 내 было привычкой. 삶의 영적인 삶의 리듬이 되고 И чтобы в моей духовной жизни, чтобы это было как ритм, 이것이 루틴이 되고 чтобы это было как рутина моей 이것이 жизни, 시스템이 되고 чтобы это было моей системой. 그러면 이게 바로 나의 영적인 플랫폼이 돼 버리는 거예요. И тогда это становится моей духовной платформой. 그러니까 보좌에 점점 가까워지죠. И, соответственно, я буду все подходить ближе к престолу. 보좌로부터 나오는 게 있잖아요. И есть же то, что приходит от 그 престола. 가장 중요한 게 보좌로부터 나를 통해서 그리스도의 빛이 나타난단 말이에요. И самое важное, чтобы от престола через меня проявлялся свет 그리고 Христа. 이것이 이제는 25의 일로 이제 일어나죠. И это проявляется в дела 25 часов. 그리고 하나님 나라 이렇게 나타난단 말이에요. И также проявляется Божье Царство. 하나님 나라가 바로 전도고 이게 바로 선교예요. Божье Царство — это есть проповедование и миссионерство.
그러니까는 이 기도를 이제 어느 정도로 해야 되느냐? И эта молитва, насколько вы должны делать? 이제는 남은 자의 기도, А теперь молитва оставшегося человека. 이제는 순례자의 기도, А теперь молитва помовника, 그리고 전도자의 기도. пилигрима, получается. И также молитва благовестника. 이렇게 되면은 당연히 이 영원의 응답이 찾아오죠. И непременно, конечно, придут ответы вечности. 이 영원의 응답이 이제 오기 이제 시작한단 말이에요. Будут начинать приходить ответы вечные. 여러분 이렇게 돼서 이제는 내가 속해 있는 교회가 이제 빛의 망대가 되고요. И тогда моя церковь, где я нахожусь, она, получается, становится башней света. 당연히 이제는 빛의 경제가 이제 오죠. И, естественно, будут приходить также свет экономики. 반드시 올 겁니다. Непременно экономика света придет. 그리고 빛의 이정표가 로마를 향해서 가는 거예요 이제. И также, получается, указатели света будут ходить по 여러분 우리는 Риму. 지금 이제 이것만 하면 됩니다. Нам достаточно делать только вот 그래서 это. 이거는 남은 자에게만 해당이 되는 거예요. И это только касается тому, который оставшийся человек. 오직이 된 사람만 해당이 됩니다. Это касается только тому человеку, который остается в только. 이제는 예수가 그리스도다 말할 수 있는 자격이 생긴 사람이요. Только тому человеку, который есть правда, чтобы сказать, что Иисус есть Христос. 그 전에는 그리스도 말해도 안 돼. До этого даже как бы ни говорил Иисус Христос, не получалось. 아예 예수님이 말하지 말라고 그랬어요. Даже Иисус говорил, не говори об этом. 왜냐면 거짓말을 아무리 말해봤자 소용없는 거거든요. Потому что если ты будешь говорить ложь, то толку никакого нет. 오늘 우리가 이제 나아만 장군에 대해서 살펴보면서 우리 중요한 영적인 원리를 좀 잡아야 될 것입니다. И сегодня мы, рассматривая о человеке Неемана, мы должны посмотреть в хорошем принципе о нем. 이 나아만이라고 하는 사람은 아람이라고 하는 나라의 이제 이 장군이에요, 제너럴이에요. Нееман, получается, военачальником царя сирийского. 그리고 이 사람은 그 아람 나라의 왕에게 굉장히 신임을 받는 사람이에요. И он также, получается, был великим и уважаемым перед своим господином. 이 그의 주인 앞에서 크고 존귀한 자다 그랬어요. Говорится в первой стихе, что он был великий и уважаемый пред своим господином. 이 히스 마스터가 왕의 왕, Его, 왕에게 굉장히 신임을 받는 사람이죠. своим господином, и что это означает? Царь. 그리고 심지어는 아람 나라를 구원하는 사람이에요. И также он был человеком, который, получается, он победил сирийянам. 그리고 이제 큰 용사다 그랬어요. И также говорится, что он был человек, был отличным воином. 그리고 이 사람은 이 아람 나라를 이 구원한 사람. Тот, который спас, получается, Сирии. 자, 그런데 이 사람이 치명적인 남들한테 이렇게 숨겨야만 되는 병이 있는 거예요. Но у него была болезнь, которую нужно было скрывать от других людей. 문둥병이 있습니다. 나병이 있어요. Он был прокаженным. 자, 이 말은 영적으로 해석하면 어떻게 되느냐? Если эти слова духовно расшифровать, что это означает? 이 문둥병은요, 죄를 상징하기도 합니다. Прокаженный, это что означает? Даже можно другими словами сказать, что грех. 남들이 부러워하는 이 명예, 권력, 돈 다 있는 사람이에요. Это был такой человек, который все завидовали, что у него есть власть, слава и деньги. 굉장히 성공한 사람이죠. Он был очень успешным человеком. 그리고 왕에게도 인정받고 И он даже получается, успех, получается, от своего царя. 국가에서도 굉장히 인정받는 И 사람이고 даже весь народ, вся страна даже его 누가 принимала. 봐도 와, 이 사람은 진짜 너무 행복하겠다. И кто бы ни смотрел на него, думал то, что он, наверное, самый счастливый человек. 근데 이 사람은요, 이 많은 의리번쩍한 이 모든 거를 다 합쳐도 해결할 수 없는 이런 이 영적인 심각한 병이 있는 거예요. Но несмотря на то, что он имел вот это все большое, но у него вот духовно, так скажем, у него была вот эта серьезная вот проблема. 문둥병은 왜 죄의 상징이냐? Прокаженным был. И почему мы говорим, сравниваем как грех? 이스라엘에서 문둥병이 걸리면은요, 사람들이 있는데 가지를 못해요. Если в Израиле в то время, если ты болеешь какой-то болезнью, вот прокаженный, тогда ты даже не можешь подходить к людей. 그리고 혹시 사람들을 만나면은요, 나는 부정하다, 깨끗하지 못하다, 더럽다.
그거를 선포를 해야 돼. 얘기를 해야 돼. к людьми близко. И если даже у тебя есть такое, ты должен людям говорить то, что я такой грешник, или я больной, должен говорить. 그래서 공동체에서 살 수가 없어요. И поэтому что означает, что ты не можешь жить в обществе 그게 просто. 굴 같은데 우리 허바데스 영화 보면 굴 속에 문둥병자들 있잖아요. 굴 같은데 이런 데 살아야 돼. 어두운 데서 살아야 돼요. Если есть у тебя такая болезнь, тогда даже как в фильмах мы видели, ты должен пойти в какую-то пещеру и там отдельно жить. 여러분 부정하다, 깨끗하지 못하다 이게 죄를 말하는 거거든. Вот я, например, грешник, или я нечистый, или вот у нее есть болезнь, что это означало, как есть грех. 성경에서 더럽다, 깨끗하다 말할 때는요 언제든지 죄하고 연관을 지어서 얘기합니다. Когда в Библии говорится то, что грязный или нечистый, тогда это говорится, означало о грехе. 우리는 다 부정했다라고 정하지 깨끗하지 못하다라고 성경에 여러 군데 나오잖아요. И можно увидеть много писаний, где говорится в Библии то, что я нечист. 근데 예수 믿는 순간 양털같이 희게 된다고 그랬어. Но говорится, с того момента, как ты уверовал в Иисуса, ты становишься как ягненок чистый. 흰 눈같이 희게 된다고 그랬어요. Ты становишься таким чистым, как снег. 그게 뭐죠? Что это означает? 예수 믿고 구원받았다는 거예요. Это означает то, что уверовал в Иисуса и получил спасение. 예수 믿고 죄사함 받았다는 거예요. Ты уверовал в Иисуса и получил прощение от грехов. 이 나만은 이거를 숨겨야만 돼. Но Нейман должен был это все скрывать. 이거 드러나는 날 모든 거 다 뺏겨야 돼. С того момента, как выявится это, тогда у него бы все отобрали. 그 좋은 집에서 살고 있겠죠. Он наверняка жил в хорошем доме. 여기서도 쫓겨나야 돼요. Тогда его надо было тоже уйти с этого дома 그럼 이 사람이 хорошего. 행복이 있겠습니까? Как вы думаете, у него есть счастье? 여러분 그러다가 여러분이 한 사람이 이제 중요한 거 한 어린 소녀 하나를 만나잖아요. И поэтому один человек очень важен. Он встретился с маленькой девочкой. 이 어린 소녀가 아람 나라하고 이스라엘하고 전쟁 벌이면서 포로로 이제 이스라엘에서 끌고 온 애예요. Это получается в войне сирияне и Израиля ее взяли в плен, получается, из земли израильской. 포로로 끌려왔다 이 말은 결국은 노예거든요. В плен ее взяли, что это означает? Просто раб. 몸쪽 그러니까 이 그 나만 장군 아내의 이제 몸쪽 노릇을 이제 하는 거죠. И она, получается, служила жене Неамановой. 이 아이에게 뭐 흠모할 만한 게 없잖아요. И у этой девочки, конечно, ничего особенного не было. 근데 이 아이가 이걸 아는 거예요. Но эта девочка знала об этом. 나만 장군이 별 4개 단 어마어마한 군인이지만은 문둥병자다. 이걸 알고 있는 거죠. Она знала то, что несмотря на то, что Нейман был очень великим военачальником, несмотря на то, что у него было много звезд, да, но все равно у него есть болезнь вот эта. 여기에 답을 준 겁니다. И она дала ответ в этом. 우리는 그 문둥병자를 고치는 게 아니에요. Мы не исцеляем больного человека, 우리는 прокаженного. 어려움 당하는 사람들 도와주는 게 아니에요. Мы не помогаем тем людям, которые находятся в трудностях. 사람들의 부족한 필요를 채워주는 게 아니에요. Мы не переполняем людей то, что у них есть недостатки. 길 가르쳐 주는 거예요. Мы им просто говорим о пути. 답을 주는 거예요. Мы даем им ответ. 안내해 주는 거예요. Мы им просто руководим. 그게 전도예요. Это есть проповедование. 여러분, 내가 알고 있는 길 말해 주는 거 어렵지 않잖아요. Тот путь, который я знаю, просто сказать, это же не сложно. 내가 알고 있는 답 말해 주는 거 어렵지 않잖아요. Тот ответ, который я знаю, просто сказать, это же не сложно. 여러분, 그게 전도예요. Это есть проповедование. 근데 그 소녀는 뭐 전도하려고 애를 쓴 게 아니에요. Но эта девочка, она не старалась там проповедовать. 얘 딱 보인 거예요. Она просто увидела. 그러면은 저 장군의 저 병은 우리나라에 있는 선지자 엘리사 만나면 된다. 이걸 가르쳐 준 거예요. Она просто научила ему и сказала то, что вот это, если он бы встретился бы с пророком, который она знает, тогда бы он вылечился. 절대 어렵지 않죠. Не тяжело это было. 선지자 앞에 뭐 안내하는 거에 뭐 어렵지 않잖아요. 소개하는 거. Чтобы познакомить, получается, пророка, это не тяжело. 그리고 그 병이 치유될 것이다라고 하는 확신이 있었어요. И у него была уверенность, то, что он снимет, получается, с него проказу. 근데 여러분 생각을 해보세요.
이게 이제 이 엘리사를 소개시켜 줬단 말이에요. Ну вот подумайте, она познакомилась с Елисеем. 그래서 이제 이스라엘 나라까지 가야 돼. И вот нужно пойти за границу в Израиль. 근데 병 안 고치면 어떻게 돼요? Но если не вылечится, что будет? 엘리사 만났는데 문둥병 안 고쳐지면은 Встретился с Елисеем, но эта проказа не ушла. 그러면 죽음을 각오해야 되잖아요. Тогда она должна быть стоять при смерти. 그만큼 확신이 있는 거예요. Настолько у нее была уверенность. 여러분 이 확신은요. 우리가 앞뒤 이렇게 이제 이 논리가 맞거나 앞뒤 이치가 잘 맞아 갖고 갖는 확신이 아니에요. Эта уверенность, это не какая-то то, что подходит ко всему, всяким приказам. Это не такая уверенность. 내가 이성으로 지성으로 이렇게 생각을 해보니까는 맞는 것 같아. 그래서 믿는 건 믿음이 아니에요. Я вот подумал, вот прям даже просто подумать, даже это подходит. Нет, не такая вера должна быть. 그거는 하나님을 내 수준으로 끌어내리는 거죠. Это просто, ты знаете, вы просто Бога спускаете вниз по его уровню. 자, 그렇게 해서 이제 이 나아만 장군이 이스라엘에 이제 가게 됩니다. И так получается, царь сирийский идет к царю Израиля. 자, 여기에 이제 아람 나라의 왕이 있고 이스라엘에 이제 왕이 있을 거 아니겠습니까? 이 나아만 장군이 왕에게 이제 먼저 보고한 거예요. Вот получается, царь сирийский пошел, чтобы пойти царю Израилю, и говорит ему: 내가 이스라엘에 가서 엘리사를 만나고 오겠습니다. я вот пойду в Израиль и встречусь с Елисеем. 뭐 나병인 거를 왕도 이제 알고 있겠죠. И вот, скорее всего, уже 그래서 понял 내가 этот царь. 나병을 고치러 이스라엘 다녀오겠습니다. Понял, что у него есть проказа, и он говорит, что я пойду, чтобы снять эту 이렇게 проказу. 했더니 아람 나라의 왕이 이스라엘 나라 왕에게 부탁을 한 거예요. И поэтому царь сирийский попросил царю Израиля: 우리나라에 최고의 장군이 있는데 문둥병자다. 너네 나라에서 좀 고쳐주라. у нас есть очень хороший военачальник, у него есть проказа, и поэтому вылечи его. 그랬더니 8절에 보니까는요. 이스라엘 왕이 자기 옷을 찢어요. И в 8 стихе можно увидеть то, что он, получается, одежды свои разодрал. 저 아람 나라가 우리한테 시비 걸려고 하는 거다. И говорит то, что вот царь сирийский, там, получается, он, наверное, специально это так делает. 여기 7절에 보니까 왕이 틈을 타서 나와 더불어 시비하려 하는 줄 알라. И, скорее всего, он сделает это так, чтобы я снял с человека проказу его. Он не верил в это. 그냥 이스라엘 왕이 얼마나 멍청하냐. Насколько он был глуп. 7절에 잘 보면은요. 내가 어떻게 사람을 살리냐. 누가 지보고 살리라고 그런 것도 아닌데. Он говорит то, что как я могу спасти человека? Он, наверное, враждовать хочет против меня, говорит. 내가 사람을 죽이고 살리는 내가 하나님이냐. 왜 나한테 이 나아만을 보냈냐. Я что, человек, которого могу оживотворять, какого-то человека спасать или умертвлять, почему он хочет ко мне прийти? 이스라엘 왕이 자기 на라에 선지자가 있는 것도 몰라요. И он даже не знал то, что у него в своей стране есть пророк. 오히려 아람 나라 왕이 더 믿음이 좋은 것 같아. Наоборот, мне кажется, царь сирийский имел очень хорошую веру, чем царь Израиль. 옛날에 그런 얘기가 있었어요. Раньше были такие слова. 어떤 교회 근처에 술집이 있는 거예요. В какой-то церкви, получается, рядом с церковью был какой-то там бар, так 술집이 скажем. 너무 장사가 잘 돼. И в этом баре очень хорошо, получается, они продавали все. 늘 그러니까 시끄럽죠. И поэтому там людей очень было 근데 много, шумно. 교회 애들한테 교육상 안 좋잖아요. И это же не очень хорошо возле церкви, чтобы был бар, и для 그래서 детей 이제 교회에서 нехорошо. 기도회를 한 거예요. И поэтому в церкви начали они собираться и 하나님 молиться. 저 술집 저것 때문에 우리 아이들 교육상 안 좋습니다. Бог, из-за вот этого бара нашим детям это не очень хорошо, даже нашим детям не очень хорошо. 저 술집 저거 문 닫게 해주십시오. Сделай так, Бог, чтобы этот бар закрылся. 근데 진짜 술집이 문 닫은 거예요. 그 기도 때문에. Реально из-за этой молитвы этот бар закрылся. 그래갖고 그 술집의 나이트클럽 사장이 왜 우리 그 술집이 안 되는가 알아봤더니 저 옆에 교회에서 기도한다는 걸 들은 거예요. И этот бар, получается, сам директор этого бара, он так подумал, почему у нас не получается? И он понял то, что вот рядом в церкви там молились. 그래서 그 교회를 찾아갔대요. И он пошел в эту церковь. 우리 술집 망했다. 왜 우리 망하라고 기도했냐?
И пришел, говорит, то, что у нас бар вот закрылся. Вот зачем вы молились, чтобы у нас чтобы наш бар закрылся? 그랬더니 그 교회 장로들이 뭐라 그랬느냐? И тогда пресвитеры этой церкви, знаете, что сказали? 우리가 기도한 거 맞다. Да, мы молились за это. 근데 그래도 그렇지 기도한다고 니네가 망하냐? Но что, от того, что мы молились, что думаете, что закроется этот 아니다. бар? 니네가 기도해갖고 우리 망한 거다. И эти говорят, нет, потому что вы молились, поэтому закрылся у нас бар. 누가 믿음이 좋아요? У кого вера лучше? 나이트클럽 사장님 믿음이 훨씬 더 좋아. У этого директора бара, конечно, намного лучше у него. 여러분 지금 이스라엘 왕이 지금 완전 멍청이야 지금. Вот этот царь Израиля, он тоже глуп, посмотрите. на 여러분 него. 이렇게 해갖고 이스라엘 왕이 옷을 찢고 이제 난리가 났단 말이에요. И вот царь Израиля, он прям начинал одежды свои разодрал. 자 드디어 이제 만남이 이루어집니다. И наконец-то произошла встреча. 그랬더니 아까 얘기한 대로 엘리사가 그래도 외국에 이 장군인데 나 봐서 그래도 어느 정도 좀 아무리 자기가 선지자라도 어느 정도 예의를 갖추고 또 뭐 환영해주고 뭐 이렇게 해야 되잖아요. Но все равно Елисей, несмотря на то, что он был пророком, он все равно должен был встретить, получается, Неемана, потому что так как он является военачальником другой страны, как ради приличия, но он не 더군다나 вышел. 나만 생각에는 막 손을 흔들면서 여기 성경에 보니까 손을 흔들면서 안수기도 하고 막 이렇게 여호와 이름을 부르고 이렇게 해갖고 이제 병을 고쳐줄 거라고 이제 기대를 한 거예요. И даже можно увидеть то, что он даже Нееман так ожидал, то, что, может быть, он его рукоположение поставит, то, что он действительно призовет Иегова, и он так даже ожидал этой встречи. 그런데 오히려 요단강에 가서 7번 이 몸을 담그라. Но тут ему говорит, пойди, омойся 7 раз в Иордане. 이걸 얘기한 거예요. Он сказал об этом. 요단강에 7번 목욕을 해라. Иди 7 раз омойся в Иордане. 그것도 직접 말한 게 아니고 밑에 비서시켜갖고 이제 전달한 거죠. И это еще не то, что он сам лично сказал. Он сказал это слуге сказать ему. 그래 나만이 너무 이제 화가 난 거죠. И, конечно, Нааман разгневался. 나만이 화를 낼 때 그 화를 내고 다시 이제 아람 나라로 돌아가려고 그러잖아요. И он разгневался, и он так подумал, что он пойдет обратно, вернется к себе. 아까 얘기한 대로 이 종들이 이제 설득을 합니다. Но, как я говорил, его рабы начинают говорить ему. 이 간단한 건데 뭐 그까짓 거 못할 거 뭐 있겠습니까? Ну, это же самое простое. Почему вы не послушали бы его? 여러분 어떻게 우리가 이제 뭐 복음을 전할 때 복음 받는 사람들이 그 복음을 믿지 않을 수 있어요. Когда мы передаем благую весть какому-то человеку, этот человек может не принимать благую весть. 왜냐면 그동안 살아오면서 세상 가치관을 갖고 살아왔단 말이에요. Почему? Потому что, живя в этой жизни, он жил со стандартом этого мира. 예수 영접한다고 구원받냐? А что от того, что ты примешь Иисуса, получишь спасение? 예수 믿는다고 운명이 바뀌냐? От того, что ты уверуешь в Иисуса, что судьба 우리 поменяется? 집안의 심각한 문제가 예수 이름 부른다고 그게 해결이 되냐? Вот это серьезная проблема моя родовая. Она что, разрешится от того, что ты уверуешь в Иисуса? 나만 생각이 그런 생각이겠죠. Нааман, скорее всего, тоже так подумал. 아주 신비한 약초를 갖고 온다든지, Он, наверное, подумал, то, что особенные какие-то лекарства, может, 아니면 어떤 принесут. 특별한 어떤 의료 뭐 이거 비밀이 있다든지, Или, может быть, есть какая-то медицинская тайна. 아니면 뭐 어떤 신비적인 그런 어떤 능력이 있다든지. Или, может быть, есть у него особенно какая-то мистическая какая-то сила. 근데 그냥 요단강에 가서 7번 목욕하라는 거예요. А он тут говорит очень просто: иди омойся 7 раз в Иордане. 여러분 하나님 말씀은 이 말씀이 선포되는 대로 믿어야 돼요. Божье слово, как провозглашается, вы должны так и верить. 내 기준에 안 맞아도 Если даже это не подходит к моим 어떤 стандартам, 때는 하나님의 말씀이 나에게 되게 기분 나쁠 때도 있어. даже если Божье слово, оно неприятно мне, 그리고 내가 알고 있는 거하고 반대로 얘기할 때도 있어요. и даже, может быть, наоборот, он совершенно говорит не так, как я думал. 그래서 내가 죽어야 돼요. И поэтому, говорится, я 자, должен умереть. 이렇게 했더니 이 요단강에 7번 이 목욕을 하는데 장군 체면이 있잖아요. Но он пошел, получается, омылся 7 раз, но все равно же, он же как военно-начальник, высокопоставленный человек. 6번
요단강에 갔다 왔는데도 안 났어. 6 раз омылся, но он не вылечился. 6번 들어갔다 왔으면 7분의 6은 나야 되잖아. Если 6 раз омылся, тогда бы все равно бы хотя бы больше половины бы должна была 처음 исцелиться. 들어갔을 때 그래도 7분의 1 정도는 뭔가 회복되는 조짐이 좀 보여야 되잖아요. В первый раз, когда омылся, он все равно бы хотя бы должен почувствовать или увидеть то, что чуть-чуть лучше становится. 7번 하라면 7번 해야 돼. Если говорится 7 раз делать, тогда нужно делать 7 우리 раз. 기도를 23 하면 안 돼요. Нам нельзя молитву делать 23. 24 해야 돼. Нам нужно делать 24. 왜 그러느냐? Почему? 하나님 사람의 말대로. Как по Божьему Слову. 그러면은 엘리사는 뭐 하는 사람이죠? Тогда Елисей был каким человеком? 보좌하고 통하고 있는 사람이에요. Человек, который имеет взаимоотношения с престолом. 굉장히 하나님이 기뻐하는 사람이에요. Это был тот человек, который Бог радовался ему. 나중에 엘리사를 하나님이 산채로 데리고 가잖아, 하늘로. Потом Бог его даже живую, получается, берет его на небеса. 그러면은 하나님의 사람의 말에 토달지 않으면 돼요. Тогда по слову Божьего человека не нужно тут непослушание какое-то иметь. 그래서 이 사람의 이 살이 이 피부가 이 그 육체가 회복되었다라고 얘기하고 있어요. И говорится, что его тело восстановилось. 어느 정도로 회복이 됐냐? Насколько обновилось его тело? 어린아이 살처럼. Как тело малого ребенка. 문둥병자의 피부가 가장 최악이잖아요. Вот у прокаженного человека, получается, у его кожа очень самая-самая 이게 плохая. 이제 심해지면은요 코도 떨어져 나가고 그다음에 귀도 떨어져 나가고 막 이러잖아요. Если это приходит к очень плохому состоянию, то даже и нос может, или уши могут просто они 여러분들은 이 나병 환자 본 적이 없을 겁니다. отвалиться, так скажем. Вы даже наверняка не видели такого прокаженного человека. 제가 어릴 때는요 되게 많았어요. Когда я был маленьким, тогда таких людей было очень много. 딱 보면은요 귀신 같아. Так посмотришь, как будто он бесноватый. 일단 코가 형태가 없고 구멍만 2개 뚫려 있어. Во-первых, нету, знаете, даже вида носа, просто видишь, получается, 그리고 ноздри. 얼굴이 이 화상 입은 거, 화살 입은 것 같은 그렇게 돼 있어요. И лицо такое, как будто очень сильный ожог получил человек. 귀도 차츰차츰 녹아서 떨어진 것 같은 느낌이 딱 들어요. И уши тоже, знаете, они как будто тают уже, и их становится меньше и меньше. 그러니까 피부 전체가 그냥 뭐 이 뭐가 이제 이 녹아서 흘러내리는 것처럼 그런 식으로 돼 있어요. И все тело, знаете, как будто она просто растаяла. 그러니까 얼마나 여러분 냄새도 심하겠습니까? И представьте, насколько и даже запах неприятный. 되게 불쌍하죠. И очень жалко такого 그 человека. 코바디스라는 영화 아까 얘기했는데 코바디스 주여 어디로 가시나이까 이제 그 말인데 그 영화에 보면은요 굴 속에 나병 환자들이 살아. И там же можно увидеть, есть такой фильм, где, получается, такие прокаженные жили, получается, в пещере. 이 예수님 당시에도 나병 환자들이 굉장히 많이 있었잖아요. И во время эпохи Иисуса тоже было очень много таких людей. 나병 환자는 육신적인 질병을 말하기도 합니다. Прокаженные также говорится о физически, получается, 그러나 больном человеке. 영적인 죄를 말합니다. Ну и также говорится о духовном 영적 문제를 말하는 грехе, 거예요. духовных проблемах. 의학으로 안 돼요. Не получается медициной разрешить. 여러분 그렇게 해서 나아만이 회복이 되어서 어린아이 살처럼 깨끗하게 됐다고 그랬어요. Итак, Нееман, получается, обновился, и у него тело было как у маленького ребенка. 오늘 우리는 나아만이라고 하는 사람 이방 사람인데 이 사람의 믿음을 오늘 우리가 살펴본 거예요. Мы сегодня посмотрели о человеке Неемана и о его вере. 이 사람이 만약에 그런 믿음이 없었다면은 어떻게 될 뻔했습니까? Если у него не было бы такой веры, тогда бы что было бы с ним? 성경에 기록도 안 됐겠죠. Тогда бы даже и в Библии о нем не писали бы. 남들이 볼 땐 화려한 것 같은데 비참하게 인생을 마감하겠죠. Другие со стороны смотрят то, что у него великая, как будто очень хорошая жизнь, но и с 얼마나 другой 인생이 стороны очень жалкая 고통스럽겠어요. была жизнь. Насколько, представьте, у него было тяжело его 그게 жизнь. 바로 하나님 만나지 못한 사람들의 운명이잖아요. Это есть судьба таких людей, которые не встретились с Богом. 아무리 성공하면 뭐 하겠습니까? Как бы ты ни имел успех, что ты будешь делать с 평생 этим? 종 노릇하는데 Ты будешь как раб всю свою жизнь. 굉장히 행복한 것 같은데 눈에 보이지 않는 수고하고 무거운 짐을 지고 있잖아. Вроде кажется, как будто он самый счастливый человек, но на самом деле он имеет большой тяжкий груз. 절대 해결 안 되죠. Ни в коем случае не разрешается. 이게 현장입니다. Это есть места 이 действия. 현장에 복음만 필요하다는 사실. И на этих местах действиях только благая весть 그러면 нужна. 어떻게 현장에 우리가 복음을 증거합니까? Тогда как мы можем провозглашать на местах действия благую 우리가 весть? 복음을 증거해야 나만 같은 사람이 이제 살아나는 거예요. Мы должны свидетельствовать благой вести, чтобы такие люди, как Нееман, чтобы могли оживотворяться. 전에는 열심히 해야 된다고 생각했어요. До этого думали, что нужно просто усердно делать что-то. 사명을 가지고 해야 된다고 생각했어요. Думали то, что с предназначением нужно делать 아니에요. что-то. Нет. 하나님으로부터 계속 은혜를 받아야 돼.
От Бога нужно получать постоянно благодать. 하나님으로부터 힘을 얻어야 돼요. От Бога нужно получать силу. 어떤 방법으로도 안 됩니다. Каким бы методом ты ни делал, не 아무리 получится. 기가 막힌 어떤 이거 세미나를 들어도 안 돼요. Какой бы ты там семинарию не слышал, удивительно, не 아무리 получится. 좋은 전략이 있어도 안 됩니다. Какая бы у тебя хорошая стратегия ни была, не получится. 복음과 기도를 누리는 게 전도예요. Благую вестью и молитвы наслаждение — это есть проповедание. 이제는 그것을 24 누려야 되는 시간표가 된 거예요. А теперь настало расписание, чтобы наслаждаться этим 24 часа. 오늘 문둥병을 고침받은 나만 이 말씀이 여러분들에게 여러분들에게 언약이 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы сегодняшнее слово, чтобы стало для вас заветом, а не Амани, о которой мы говорили, который он восстановился, 이런 исцелился. 사람들이 현장에 널려 있습니다. Таких людей на местах действия очень много, 근데 숨기고 있어요. но они скрывают. 우리는 어린 소녀 하나처럼 이름 없고 빚도 없어도 괜찮아요. Вот как маленькая эта девочка, и даже если нет у нас и имени, ничего страшного. 그냥 간단히 답을 줬는데 안내만 했는데 아람 나라가 복음화됩니다. Просто дала простой ответ, получается, просто указала, и сразу, получается, весь народ 이 оживотворился. 말씀이 여러분들에게 성취되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы это слово в вашей жизни, чтобы свершилось. 하나님 오늘도 우리 발걸음을 예배자의 발걸음이 되게 하신 것을 감사드립니다. Господь, мы благодарим за то, что Ты нас руководил, чтобы мы могли быть людьми в служении Твоем. 오늘 받은 이 나아만 장군의 이 문둥병 치유 이 말씀이 중요한 언약이 되게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы сегодняшнее это слово, Нейман, чтобы оно было для нас очень важным ответом. 성령의 감동으로 이 말씀이 잘 깨달아지게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы Духом Святым, чтобы я мог правильно понять это слово сегодня. 작은 어린아이 하나가 아람 나라를 살렸습니다. Маленькая девочка оживотворила, получается, весь народ сирийский. 아무것도 아닌 나 자신이 시대를 살리는 일에 쓰임 받게 될 줄을 믿습니다. Я верю в то, что я человек, который ничто не умею даже делать, я смогу спасти, получается, эпоху через 이 тебя. 일을 위해서 내가 먼저 정확한 답을 알게 해 주시옵소서. Ради этого сделай так, чтобы я правильно мог ухватиться за правильный ответ твой. 누구를 만나든지 어떤 상황에서든지 정확한 예수는 그리스도 답을 주게 해 주시옵소서. С кем бы я ни встречался, где бы я ни находился, сделай так, чтобы я мог конкретный путь говорить о Иисусе Христе. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы тебя молились. 아멘. Аминь.